От фракции ЛДПР, пожалуйста, Жириновский Владимир Вольфович. Я специально начал с этого момента, потому что сегодня мы завершаем формирование высшей государственной власти в нашей стране. 2 декабря мы избрали парламент, 2 марта президента, и сегодня назначение председателя правительства. И когда подобные процедуры идут, то это должно быть праздником, поскольку это достижение, связанное с тем, что в стране появилась новая власть. Если исходить из того, что сказал предыдущий оратор, то 100 лет назад так же было. Столыпин выступал здесь, центристы и правые поддерживали, левые не поддерживали. Хорошо, мы пошли по левому пути. Ночью в октябре 17-го левые взяли власть. Шли 75 лет. Ну и где результат? 75 лет. При этом у этой власти было все в руках. Когда сегодня вы говорите, что вы построили заводы, да, кто строил? Заключенные и солдаты советской армии. 75%. 75%. А Беломорканал только заключенные. Давайте сейчас 2 миллиона посадим в тюрьму и бросим на строительство заводов. Они нам построят 1000 заводов. 1000 заводов. Когда вы говорите, что выехали за границу ученые, это потому, что вы их не выпускали. Они поехали. Наконец, им дали свободу, и они поехали. Не потому, что они хотели бросить нашу страну, но они устали жить в закрытом государстве, когда только выпускали своих партноменклатуру. Поэтому я о чем говорю? И прошу и президента, и председателя правительства, дайте нормальную статистику. Статистику правильную. Статистика, когда мы даем показатель на 1000 населения. Сегодня чудаки по одной радиостанции говорят, вот за 3 месяца в России на дорогах погибло 5000, а в Швеции 500. И бедный избиратель думает, как мы плохо живем, как у нас много гибнет на дорогах. Слушайте, объясните, что в Швеции население в 20 раз меньше. Теперь умножьте эту цифру 20 на 5000 и получите 10 000 погибших. Говорить-то, исходить из того, какова статистика. Что вы нам про золотой рубль говорите, так сказать? Золотой рубль никто нигде не принимал. Рубль тогда хороший, когда его принимает любая касса в любой точке мира. Вот царский золотой рубль принимали все, и никакого доллара не было. А советский рубль, может быть, он был хороший внутри страны, но никто его нигде не принимал. Поэтому мы должны исходить из того, что мы с нами знаем, не надо же нам сегодня обманывать. Много хорошего было при социализме. Но чего вы его не удержали? Почему вы в августе 91 года сдали власть? Взяли ночью и сдали. Все. Поэтому не надо нам здесь морочить голову. Поэтому вот пропаганду, я считаю, надо каким-то образом скорректировать. Вот видите, вот так же они орали 100 лет назад. Вот все молчат нормальные. И опять эта бабушка Опарина, по теме выступаете. Бабушка, по теме. Она меня учит русскому языку. Я доктор наук, она вообще ничего не знает в науке. И она меня учит. Я во главе партии, а вы на наследстве Маркса едете. На чем вы едете, так сказать? Вам должно быть стыдно, вы проедаете наследство КПСС. Вот та была партия, но была с ГУЛАГом. И уже после смерти Сталина Берия предлагал Хрущеву сажать на 20 лет и только тройки. Уже не было Сталина вашего. Если бы не Хрущев, у нас бы еще до сих пор сидел бы Берия и сажали бы. Тройка, никакого суда у вас не было. Какая же может быть борьба с коррупцией? Когда сегодня столько соблазнов дала свободная Россия, естественно, коррупция резко возросла. При советской власти не нужны были деньги. Была очередь за любыми товарами. Вот парусиновые ботинки, и стоит очередь. Я сам стоял. Сам покупил за 3 рубля парусиновые ботинки и в очереди давился на рынке у себя. Нечего было купить. Поэтому деньги были не нужны. Не на что было их потратить. Поэтому надо все сопоставлять. Ведь мы же совершенно по-другому сейчас все делаем. У нас же другая страна, другая экономика. Посмотрите, интернет. Что мы знали при советской власти? У меня радио не было. Я незаконно подключился к радиосетке. Это с вашей высокой зарплатой моя семья не могла радио себе установить.
стоило копейки, и у нас этих копеек не было. Поэтому нам не говорите, что у вас было. Вы фабрику у меня отобрали. Фабрику, где моя фабрика? Вы взяли, подарок к Новому году дали, к 40-му году, национализировали фабрику моего деда. Дом мой вы забрали 25 апреля 41 года. Отца направили в трудовой лагерь в Алмату. Так что нельзя же так говорить. Вы кому рассказываете сказки? И моя фабрика моего деда работает 103 года, а вы ходите, кладете цветочки на Красную Пресню. Вашим рабочим, которые в 1905 году с английскими пистолетами стреляли по русским полицейским, поэтому сегодня слабо работают правоохранительные органы. Кто там находится? Ваши рабочие крестьяне. Вы вырезали всю полицию царской России. Всех инженеров уничтожили. Всех чиновников. Да, берут взятку чиновники. А кто они такие? Они с улицы пришли в высокие кабинеты власти. А если пришли бы дети дворян, помещиков, фабрикантов, ученых, вы ученых тогда не выгнали, они сами уехали. Вы их погрузили в теплоход. Вспомните философский теплоход. Лучших философов России в наглую вы одних расстреляли, других на теплоход. И рады. Мы отправили всех за границу. Вот. Это все проблемы. И царский режим имел недостатки, и советский, и ельцинская эпоха. Но мы же сами для чего здесь собрались? Вот галстук, сколько здесь цветов? Посмотрите, а? Давайте разделим на эти полосочки. Будет галстук? Не будет. Так и политические партии. Нас здесь много, разного мы, так сказать, взглядов, разной концепции. Но все вместе мы власть. Чай, чей? Кто пил чай здесь? Зюганов пил? Замените. Пусть заменит. Поэтому мы с вами 100 лет вызывали у населения ненависть к власти. Наш народ до сих пор ненавидит власть. До сих пор. Царскую ненавидел. Вы правы. Вас поддержали миллионы. Но не за серп и молот, а ненависть была. Потому что хамила царская власть. Била по морде солдат наших. А сейчас их просто даже убивают. Поэтому ненависть к власти. Поэтому давайте остановимся. Должно быть уважение к власти. Высшая власть. Она практически сегодня в этом зале. В этом зале. И вы тут же говорите, а мы не поддержим. Что скажет народ тогда? Если мы здесь сидим и говорим, а мы друг друга не поддержим. Скажешь, о чем мы голосовали? А кого мы избирали? А зачем вы нам нужны там наверху? Если вы там не можете договориться, 1000 человек, то что внизу они будут делать? Поэтому я считаю, что обязательно нужно поднимать авторитет власти. И не надо здесь бравировать отрицательной статистикой. Мы никогда о своей семье не будем говорить плохо. Папа плохой, мама плохая, дети. Мы соседу говорим, все у нас в порядке, все отлично в семье. Поэтому в России все хорошо. Посмотрите, пол Америки ненавидит Буша. Пол Америки требует под суд отдать и Буша, и Чейни, и Кондолизу Райс. И считается процветающая страна. А то, что у них 300 миллионов, так вы не радуйтесь. Впереди продовольственный кризис. Чем кормить они будут, эти 300 миллионов? Чай? Все проверил? Смотри. Поэтому впереди, и это главное, о чем я хочу сказать в смысле экономики, две проблемы. Энергетика, многие страны не смогут обеспечить, и продовольствие. Поэтому не надо гордиться количеством людей, не надо. Российской империи, которая была 23 миллиона квадратных километров, на треть больше, чем сейчас, управляла и проживала 16 миллионов. Все, качество нужно. Всего 16 миллионов жило в Российской империи при большей территории, при отсутствии связи и транспорта. И спокойно жили 2 столетия назад. 2 столетия назад. Поэтому, естественно, может быть, нам дополнительные силы нужны, но не надо делать ставку только на демографию. Наши женщины сегодня, может быть, самые культурные женщины на планете Земля. Мы не заставим их рожать 3, 4, 5 человек детей. А для воспроизводства нормального нужно 3 детей. У нас 1 и 2. Мы с трудом через все деньги добьемся 2 детей. Это все равно не решает проблему. Поэтому Европа давно решила проблему. Только запасное население. Они взяли Северной Африки. У нас есть свои южные соседи. Турция, Иран.
и после освобождения от оккупантов Афганистан. И в этом смысле в международной части я предлагаю больше внимания уделить Югу и только этим странам. Турция, Иран и Афганистан. И они хотят быть с нами. Турцию Евросоюз никто не примет, мы тоже там не будем. И в НАТО, Иран в блокаде. Вот если мы объединим ресурсы всего СНГ России, Турция, Иран, Белоруссия, Украина, я все имею в виду, все бывший СССР. Вот это вот 400 миллионов, мы будем полностью противовесом Евросоюзу, НАТО и США. И в заключении еще раз хочу сказать. Вы за Россию, и мы за Россию. Давайте вместе сделаем ее счастливой и прекрасной страной. Я еще раз хочу подтвердить, что фракция ЛДПР единогласно проголосует все 40 голосов. И получим 400 до 10%. Наших 10%.